Бытует частое мнение, то, что от микроволновки исходит излучение тоже рентгеновское. Но мы сейчас это проверим. Ставим хотя бы на 30 секунд, даже на минуту разгоняем. Вот и проверяем. Сюда поставили, сюда вот поставили. Ну, 20. Но это уже не рентген. Просто микрозиверты. А если был бы хотя бы один рентген часто, это уже другое было бы. Вот. Максимум 21 была. Вот. Ставим. В общем, нету никакого радиационного, никакого излучения нету от микроволновой печи.